Так, мужики, всем привет. Видео будет по ВАЗ-2110. Ну и вообще семейство десятых. Распространенная болячка. Стук сзади, справа. Именно справа, к левой стороне это не будет относиться. Ну, как обычно, люди глядят стойку, меняют стойку, пружину. Бывает, подкрыльник цепляя. Блять, балку меняют. Здесь сайлентблоки. А причина не уходит. Нашли мы причину. Сейчас будем устранять, потом покажем. Вот лайфхак еще. Вот видите как? Попробуйте вот так вот. Это Николай тут сделал так. О, глянь, она прослабла. Короче, стучит вот здесь вот, горловина бак. Мы и сиденье снимали, искали. Стук идет, как будто кто-то в порог болт бросил. А причина вот в этой вот гадости. Кому-то может пригодится это, а может кто уже это знает. Мы, допустим, не знали. Так что сейчас будем скрывать подкрыльник и что там, кто его знает. Так что ищем. Объясни, что резина плохо. Да проходи. Ну вот в чем причина. Не надо менять ни стойки, ничего. Это по правой стороне только касается. По левой там уже надо глядеть и стойки. Все, мы сперва тоже проверили. Все тут Монтажкино, все ничего не бьет. Все тут по фэншую. Сейчас фонарик возьму. Вот тут такая система. А вон, видите? Наверное, свечу. Ага. Короче, вон там он сверху. Неудобно мне светить, и все. Протерла вот эту резинку. И получается горловина вот об эту железку стучит. Когда мы... Вот. Ну нет у нас сейчас этой резинки. Купить возможности ее здесь у нас нету. Это надо где-то искать. Сейчас будем вон, пока так сделаем временно со шлангов что-нибудь. Вот эту хрень надо заменить и все. И не надо менять стойки. И все остальное. А так люди попадают. Просто я и на драйв залазил, два, ну, блин, стучит и все. Выкидывали мы сиденье, я там сидел. Катались мы по окочкам. И как будто болт тут бросил, нахуя. Ну все. Короче, видео небольшое. Вот так вот, может, кому поможет. Кто не знал, с того Мугарыч, да? А кто знал и не подсказал. Все, всем пока. Ну вот, короче, силиконовый вставили. Горловина туда подтянута. И тут вот съела резинку-то родную. Ну, куски. И стучала об крепление. Вот пока вот так вот временно сделали. Потом найдет, если резинку. Но все равно здесь машина будет делаться. Потом и сделается все заодно тут. Все. Всем пока. Ну и Игорька тоже самый бьет. Да он там не только Игорька, и двенашка. А я тут на выходных буду уже двери грунтовать по шестерке.